Потому что это, это адвокат, его офис, нет закона об адвокатуре, и он абсолютно не имеет отношения к тому, вы не можете занимать. Вот если суд вынесет в отношении адвоката и будет указано на что, вот тогда будем говорить. Но мы еще посмотрим на законы решения. А вы вот в этой ситуации говорите общее, применяя особенного. Особенно же для адвокат и адвокатский офис. Он. Это они готовят к закону по иллюстрации. Его. Про иллюстрации. Да, да. Ну, да. да. трошки, ну, трошки, ну, не так. Я разумею. Надо да. был было, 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 было вам просто правильно Я Как и и и адвокаты выполняют там, зазначают на порушение, так и выполнены были. С другой стороны, можно дать людям проявить себя, да? чтобы понимать, кто будет того кого оставлять. Кто выполняет значение наказы, а кто и принциповую людину. Мне вот жалко, господин следователь, я вам серьезно говорю. Хочу жалеть. Он выполняете значение наказы. Можно я, я скажу, разумеет? мне вас реально жалко, потому что вы не понимаете, что вы делаете. Вы не понимаете, что вы делаете. Вы уничтожаете правовой институт адвокатуры как такового. Есть порядок проведения обыска у адвокатов. Вы этот порядок нарушили колоссальным Образом. без постановления суда на обыск адвоката зашли в адвокатское помещение вам показали договор аренды что это договор что это помещение адвоката товарищ следователь ушел что мне вас просто искренне жаль, потому что вы не знаете, что, что вы сейчас творите. И что за этим последует Я могу вам только посочувствовать. Только посочувствуйте все.

меня может на оказание правовой помощи лицо интереса. Когда на почте позвонил мне адвокат и сказал, у нашего адвоката. я показал. я вам на Яна, Яна, едите сюда, Яна, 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 Яна.